В аэропорту я чуть не убил одного охранника, потому что он мне факт показал. Для меня факт это как для быка красная повязка, Смотри, понимаешь? В итоге мы ему сказали, иди гуляй, типа, и все, он поворачивается, показал факт. Но я его хорошо пихнул в грудь. А я его четко толкаю, и все. Так что берегитесь, урода. Не, лежит такой вот предмет. Железная бита. Подарок от 50 центра. Вот, и можно ей спокойно взять. паре. Оружие применяется на крайний случай, когда уже, если я вижу, что я сам справиться не могу кулаками, то тогда можно взять эту железяку. Я встретилась с адвокатом Ларсена. У него есть своя четка позиция щодо инциденту. Это стабильная ситуация, как бы, так называемых разводов на дороге когда идет вдоль там, автомобильного ряда лицо, подходит к шикарной машине, сразу же падает, меня сбили, и уезд место происшествия сегодня карается очень сильно.